Возьми апельсин, подержи его над огнем, и кашель исчезнет за ночь. Рецепт даже поможет избавиться от затяжного бронхита. Разрежь апельсин, убираем всю мякоть, и при этом, чтобы у нас получилось вот такое хорошее углубление. Возьми 2 зубчика чесночка и нарежь его на маленькие дольки. Все знают, что чеснок убивает бактерии, добавляем в наш апельсинчик. И имбирь 5 сантиметров, натри на маленькой терочке, либо можно взять вот так немножко, чайную ложечку, половиночку. Имбирь у нас согревает и убивает все бактерии. Сыпани в апельсинчик. Чакливаем половинку лимончика, сок, мы знаем, что он укрепляет иммунитет. Чайную ложечку меда для смягчения горлышка. Настояться, чтобы наши ингредиенты все смешались. Употребляй по 2 ложки 3 раза в день. Пользуйся, сохраняй, не кашляй. Отправь видео всем своим, кто кашляет.